Некоторые ролики будут выходить раньше в моем ВК. Ага. И всем привет, ребят, меня зовут Кирик опять, и я скачал игру Минтель. Так, выбираем обычного. Ну. Так. Начать игру. Так. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное... Так, все. Да блин. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек... Ну. Сейчас, все. Так. Так, по сути, здесь вроде должно что-то лежать. А. Нужно выбираться отсюда. Это север, запад. Ага. Север, запад. Восток, юг, да? Да, восток и юг. Ноль, 5. То бишь получается 9, 3. Так. Черт! Какого черта? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так. То бишь этот шашлычок здесь есть. Так. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Этот ключ нам нужен, получается, да.
Календарь можно брать? О, можно. Так. Календарь пока что поставим сюда. Потому что я слышу то, что... Так. Девять, 3, 0, 5. О, правильно. Так. Твою же мать! Какого черта? Так, давай. Все, ничего не будет. Не заподозрит. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так. Там 3 глава. Олом. Так. Дальше олом нужен. Я немного здесь затупил и поэтому проиграл. Ну, на этом получается все. Сегодня ролик еще один выйдет, потому что этот у меня не удался. Ну, а с вами был Кирик К5. Я вам желаю удачи и всем пока.